ветер в лицо, и мы на месте гребем. Вот такая река веселая. А мы пьем кофе, вот как Вован. Хорошо, что мы приехали сейчас. Никого. Оп, как зомби. Вот он, видишь, стенки-то, вот они были. Получается, стена выше не была, вот он подъем. Лежишь, так дремлешь, и всякая шняга происходит на улице. Вроде на вид все то же самое, суп едим тут это, но уже другой день как бы. Утро холодно, вещи еще влажные, сырые. Порог не поменялся, скала не поменялась, мы в принципе не поменялись, погода поменялась, стало попрохладней. Вот вылезли, сейчас греемся у костерочка такого, кушаем. Сейчас хочу залезть вон на эту вершину, там где-то тропочку я видел. Залезу, там поснимаю и пойдем дальше. Сегодня надо километров 40 пройти. Больше надо, да. Ну, сколько пройдем, тут течение небольшое. Посмотрим, что. Нас, в принципе, ничего не гонит. Есть просто такая небольшая установочка, но супчик такой с сухариками. Ну, как обычно. Как Вован ты называл. Суп с сухариками. Хрюня еда, короче. Тюря. Вид из палатки у нас сегодня, ну, так себе, потому что она стоит выходом на сосну. Прям на ствол, в принципе. Но мы налили себе кофеек. Молотый, нерастворимый. Сварили его. Вышли на берег реки Сакмара. Сзади нас вот порог. Ямонтаж. С другой стороны скала Ямонтаж, на которую мы сейчас полезем. Сейчас сядем на камушек. Солнышко вылезло и нас что-то разморило маленько так хорошо. А то уходили с утра, тряслись, мерзли, дрожали. Сейчас попьем кофейку. Сегодня обещают довольно-таки теплый день. Ну как теплый? Как вчера примерно. Возможно, будет дождь. Но завтра, говорят, целый день будет дождь. И на выход нам завтра придется, скорее всего, грести по дождю. Так что пока балдеем, отдыхаем. Так-то все водники знают, походники, принцип-то. Камни, здесь лежит решетка. На нее камни укладываются большие, все топится. Камни нагреваются, все выгребается. Ну, соответственно, стоит уже вот, к примеру, каркас какой-то чем-то накрытый. Камни нагреваются, все выметается. И можно минут 30 париться. Смотря до какой температуры вы нагреете камни, в принципе. Это я не знаю, что такое. Это какой-то знак. Вот тут мостовую выложили. Людишки. Сакмарская мостовая. И везде здесь полно вот таких камней. Вот их водой вымыло. Красиво очень. Каскадно вот. Оп. То есть, скорее всего, с горы течет ручей и промывает. Возможно, но не факт. А мы пьем кофе. Вот как Вован. Поднимаемся. Такой подъем похож на, как Вовка сказал, на Рачийский бор наш. Ну, конечно, тут все помасштабнее. Но также навалены камни. Такие же они, видишь, Все, да. пикниковые. У нас под Сызранью есть Рачийский бор, Рачийская тайга, Семиключе, по-всякому называть. Там ледник остановился свои там миллион лет назад.
И там вот как раз северная природа. Такая нормальная. Камни наваленные, станции всякие. Здесь похоже. Чем-то отдаленно напоминает. Забрались наверх. Здесь на самом верху смотрим, есть, так сказать, магистраль. Можно доехать на машине, скорее всего. Ну, на какой-нибудь хорошей машине. Потому что так какой-нибудь каякер приедет, что ему сплавляться по всей реке. Подъехал на каяке, там попрыгал денек и домой уехал. Потому что если он спортсмен, а не сплавщиком, он нахер это не надо. Движуха дальше. Так что, если кому интересно, ищите дорогу. А наверху вот тоже, пожалуйста, засранное место. Ну, вот тут, в принципе, можно было и на машине все увезти. В принципе, я не думаю, что там какие-то походники сюда поднялись, набухались и все. Ну, закиньте в машину назад, увезите. Итак, я и инвалид Вован хромоногий забрались на самый верх. Тут, блин, охеренно, что-то уже обрыва не видно, но сейчас посмотрим. Либо тот, либо вот этот. Ну, пойдем и на тот, и на этот. Вот две верхушки. Пойдем сначала на ту. О, погибло. тут даже здесь есть автомобильная дорога. Ну, как автомобильная. Машины здесь ездят. Вон, видно, прошла. Значит, место будет засрано. Там, где много есть подъездных путей, красивое место, там всегда засрано. Хотя, в принципе, там легче всего убрать и увезти, но нет. Зачем это надо людям? Костровище. Я думаю, тут в обычные дни, ну, имеется в виду, когда все можно, и выходные, и праздники, тут, скорее всего, очень-очень-очень много народу. Все ходят, все смотрят, и внизу народ, и вверху народ. Короче, хорошо, что мы приехали сейчас. Никого. Прям радует. Ни одной живой души. Даже по реке мы пока плыли, один дедушка нам встретился, пожелал удачи. Сказал, что порог серьезный, чтобы мы так сильно не улыбались. И помахал нам. Все, больше никого мы не видали. И это хорошо. Идиот ковыляет, блин. Хромоногий. Оп. Как зомби. Такой. Зомби-апокалипсис. На Сакмаре. Вот, даже на свист не обращать внимания. Когда делал пост ВКонтакте, куда я поеду, я фоточку нашел. Ну, такую красивенькую, написал, типа, едем сюда, куда именно не сказал. Я нашел, где-то делали, вот. Сосеночка, вот она речка, скала. Как-то так все было. Может быть, вот так было, я уж не помню. Вот оно, красивое место. Откуда была сделана чужая фоточка. Ну, просто я как бы, типа, заинтересовал вроде, а вроде и нет. Ну, сейчас тоже попробую что-нибудь снять. И в Инстаграм выложу. Пойду дальше вон туда. Вот тут камень, он треснул, скоро отвалится, в принципе. Вот.
у них. И у них будет апокалипсис. Да. У них там умрет несколько миллионов муравьев, когда это все рухнет. У них там, наверное, какие-то свои эти есть. У них этажами же там и где-то хранилище жрачки, где-то хранилище яиц. А вот он считает, вот они сейчас струху дерева жрут, и внутри у них там ходов. Оно же рано или поздно все равно, сколько лет пройдет, а потом дожди и прочее, и все это сгниет и свалится. Будет трагедия. Ну, что, Вован нашел клеща под коленкой, но он еще не укусил. Решили вот всю одежду снять, просмотреть. Тут же снимаю футболку, пожалуйста, вот он ползет. Соответственно, будем сейчас проверять. Клещи здесь есть. Вот он. Сейчас будем проверять. Один готов. Ну, я на себе одного клеща нашел, которого он показал. Вован нет. Вот уже собираемся. Вот он красненький ползет. Как говорит практика, красненький как раз кусает. Хотя, если честно, мне кажется, кусают все. Потому что, ну, он, в принципе, клещ. Утопим? Утопи его, козла. Я монтаж. Так, мы собираемся. Все, и уходим уже, хорош. А вот клещ улетел у нас. Мы боремся с мусором и с клещами. Кстати, мы на стоянке собрали все банки. Вон они на мою эту потную. Вся куртка. Мы на стоянке собрали все банки, закопали. Все пакеты сожгли. Ну, банки имеется в виду консервные. Стекло мы трогать не стали, потому что у нас некуда сложить. Мы забрали, у нас вот место на катамаране есть, у нас нет некуда, в принципе. Под мусор ни одного пакета нету. Так что, ну извините, кто-нибудь другой сделает. Так, ну что, клещей мы не нашли. Зато искупались в Сакмаре, вон там с камушка поплескались. Так что официально мы в Сакмаре искупались. И я открыл пляжный сезон. Вовка-то давно открыл. Хотя... А, ну ты на днях купался, да? Я же больной морж. Все, выходим. Упаковались. Вот я монтаж скала. Там последняя ступень порога я монтаж, если это можно назвать ступенью. Так-то они все были крутые там. Ну хоть хвостик пройдем, в принципе. Там тоже маленько сложновато будет, но не смертельно, если даже застрянем. Чисто главное проскочить и все. Так-то не сложно. Сверху всё. Показалось, что проскочим. Да, сверху видно, что проскочим, а сейчас как вблизи будет, не знаю. Ну, вы увидите, наверное, я сейчас камеру в зубы возьму и все засниму.
прошли. В принципе, опасность таких вот порожков небольших не в том, что мы можем перевернуться, Продрать. а в том, что мы можем порвать баллоны раз и тупо так застрять, что нам придется выползать оттуда, ну, в воду, нырять, выдергивать. Потому что на камень, вот сейчас, как видели, мы засели, хорошо протолкнуть. Если была бы у него нога вот эта вот опухшая, стратая, страшная нога была нормальная, то по сути Вообще бы не задумывался. мы не сыкуем, в принципе, нас это не вот такое, не смертельное. Кто сказал, что на Сакмаре пещер нету? Ты. Вот маленькая пещера для маленьких людей. Туда можно, наверное, вглубь залезть, слушай, да? Здесь. Ты сказал, что нет пещер. Лезь теперь. Ну, у нее диаметр где-то, наверное, сантиметров 80, может, Ну, ты метр. туда лезешь. Метр. Я не хочу туда лезть, в принципе. Оно какое-то очко какое-то. Что там меня ждет, я не знаю, может там бобер злой какой сидит. Ну, пещера есть. Дерек. Дерек, да. Пещеры есть. Какое там сужение, да? А, ну это вот загогольный на карте, помнишь, смотрели? Вот. Мы сейчас, в принципе, там такую дугу и назад пойдем. Так что тут речка такая, вон. Сейчас в обратный путь пойдем. Сейчас солнце нам в лицо будет. Да, солнце вообще высоко. Я думаю, там плита там. На нее бы и вылетели, на эту плиту, в принципе. Жопу намочил. Помыли попу.
такие плиты, да? Значит, слева. Раз в него прыг, нырнул. Кайф. Не, они вообще такие ровненькие плиты прям. Не, вот здесь купаться хорошо, если да. Нырк. Шли, думали уже все, скал не будет, там какая-то равнина началась, даже не снимали, ну некрасиво, что равнина, там бугры. А тут хлопцы, скала опять пошли. Смотри, как висит. Вон дальше куда-то смотришь, вон. Под него залезть там. Он когда-нибудь упадет. Вот. И опять камушки пошли, весело, хорошая река. И лиственницы стало очень много. Опять вон весь берег почти усажен. Ну так и есть, вон он весь берег. Сейчас река растекаться начала, и плесы появились, и там в принципе течения нету, и ветер в лицо, и мы на месте гребем. Вот такая река веселая, развлекает нас, да? По-всякому. Вроде гребем, не плывем, вот встали, весла опустили, плыли, вон там движуха-то идет какая-никакая. Ну, сейчас на центр выкинет и все, и встанем. В принципе. Идем смотреть стояночку, тут банька стоит. В принципе, не сильно дырявая, можно и попариться. Идем вон наверх, посмотрим, что там. Ровная, неплохая. Шишек, правда, нету, чтобы нашу турбопечку запустить. Но есть вот какая-то ветка. В принципе, нам ее хватит за глаза. Ну и у нас есть газ на всякий случай. Так что можно. Бетоны. А? Бетонные столбы. Пошли прогуляемся. Пойдемте глянем, что там. Получается. Прошли мы за сегодня 30 км. Мы решили все-таки на этой стояночке встать. Потому что у нас выход уже запланирован завтра. Как она? Новогалеево. Верхний Галеево, Новогалеево, не суть. Там до него недалеко, 5 километров и все. Мы, в принципе, могли бы и сегодня, но время уже 8 часов, и мы ночуем, а утром уходим. 45. С утра кушаем, умываемся, доплываем до деревни 2-3 километра отсюда и берем там машину, такси или еще что-либо. Если уж не получится, то следующая выхода точка у нас на 75 километрах. Ну пока что вот запланировано именно на это. Потому что в принципе мы так и хотели немного проплыть. Потому что Вовке все-таки тяжело с ногой. Немного проплыть, побалдеть и домой. Так что, ну не получится, значит у нас увеличится маршрут. А получится, будет как и планировали. Ну что-то на коровник, наверное, не очень похоже. Что-то какое-то строение прям. Хотя оно у подкова идет, вон отдельная зданица. И вот это буквой Г. Может, часть какая-то воин стоял. А что тут ей делать-то? Может, шахта была бы. Вот он, видишь, стенки-то вот они были. Получается, стена выше не была, вот он подъем. Низко, может, хранили что? Да, какое-нибудь хранилище может быть. Поставили огонек, палатку. Место тут клещевое. Вовка сейчас с ноги снял уже один, вот еще сидит. Гад, сейчас мы его будем убивать. Чтобы там не говорили. Мы его будем сжигать. Потому что он нам не нужен, в принципе. Ну а чё? Нам зачем такое? Пускай умрет. Зачем ему такая жизнь? Вот и все. Пойду осмотрю, еще может есть. Хорошо, что желтое, все видать. В принципе, дырок нет, а внутрь не залезу. Если сами не затащим сейчас с одеждой. С дорожки чаек попили. Теперь варим греченьку. С вон тушеночкой вон той будет. Там плюс лучок у нас уже плавает. Все. Скоро ляжем баиньки. Потому что, в принципе, устали. Еще пару клещей стряхнули.
Ну, вот там где-то в траве лазит. Сейчас мы перед тем, как лечь спать в палатку, одежду снимаем, все рассматриваем и уже туда залазим. Уж в палатку они не попадут. Ну, чтоб ночью спалось хотя бы, а то вот так будешь, что ночью в голове у тебя тут зачешется, там зачешется, и спать не будешь. А так ты уже, в принципе, уверен, хотя бы на 90%. Ну, а в принципе укусит, ну и укусит. Если уж энцефалитный, ну, значит, так тебе повезло в жизни, в принципе. Каким надо быть счастливым, чтобы, поймать этого Да. клеща? Короче, мы поели, отдохнуть решили, все, спать уже время у нас вот 8 часов нашего местного будет 9, сети нету. В принципе, мы сегодня сделали сколько и хотели, километров 40-35, да? 35 километров. И у нас на завтра осталось около 5 километров на выход. Уже сегодня не стали жопу рвать, ну, в принципе, тут пока машина, уже будет темно, решили переночевать. Мы так, в принципе, планировали, но в план наши мы не знали, можем ли с этой деревни мы уехать. Вот завтра будем узнавать. Если мы с нее не сможем уехать, то у нас будут меняться планы. Проснулись. Рожа красная. Рожа красная, щемятые. Вован тоже он обгорел. У Вована ноги обгорели. Ну, нос у меня рожей и руки вот чуть-чуть. Потому что я все-таки оделся, чтобы не обгореть. А на морду нечего было, как бы. Ладно, сейчас пойдем умываться. И покушаем каши вчерашней. Весь мусор уберем, сожжем. Грета Тунберг. И вальнем в ту сторону на выход. Там будем смотреть, что дальше, как вообще. Будем посмотреть, да. А сейчас едим, умываемся. Спалось, кстати, неплохо, но в принципе не спалось, потому что не спали мы, ворочались что-то, но было тепло. Был дождь. Какие-то вороны каркали, птицы пели всю ночь, кукушки куковали. Лежишь так, дремлешь, и всякая шняга происходит на улице. В принципе, весело. Собрались, путь держим туда. Местечко неплохое, но больно уж клещей много. Телефон взял? Взял, сумку убрал. Все. Времени посмотри. Алга. Вот и нужная нам деревня, в которую мы хотим выйти. Сейчас посмотрим, что и как. Все, мы в Верхнегалеево, нашли телефон,
Ну, тут, в принципе, сегодня суббота, люди заняты, сказали, мы могли бы вас отвезти, дела, как вызвали такси, 1500 стоит. Ну, местные бы примерно за такие же деньги бы вас отвезли. Просто сегодня вот кого мы нашли, заняты. Но, в принципе, уехать возможно. Телефоны есть у них, интернет есть, сотовой связи нет. Ну, постучитесь в дом, или машину найдете, или позвоните в Акьяр и вызовите такси, в принципе. Не проблем. Такси до сюда едет 40 минут. И до Юлдыбаева нам тоже ехать 40 минут. Так что собираемся. Я сейчас уезжаю за машиной, Вовка будет собираться. Если ветер сильный дует. Последние 5 километров плыли очень долго, потому что ветер в лоб. Не гребется ни хрена. Ну, погода пока что хорошая. Мы прибыли на место стоянки нашей машины, вот это место. С ребятами поговорили, сказали, что сейчас машины оставляют за небольшую плату. Так что, если кто, вот, пожалуйста. Напротив как раз идет Юлдыбаева. А это вот они на горе, тут рядом заправка находится. Машину ставьте, пожалуйста, тут охранник целыми днями сидит. Мы валим домой. Все, мы выполнили. Речка Сакмара мне понравилась. Из 5 баллов я ей ставлю 5. Вован, ты сколько Сакмаре ставишь баллов? Я не оцениваю. Ну, примерно. Мне понравилось, хорошо, все. Ну, значит, 5 баллов я за него тоже поставлю. Все, едем домой. И да, в видео я вам говорил, что посоветую 1, 2, может 3 канала, которые я смотрю сам лично, тоже про путешествия, сплавы. В этот раз, наверное, это будет канал Водный туризм. Там 2 ребят, иногда их 3. Шарахаются по северу, рыбачат с байдарками, все дела. Очень мне нравится их смотреть. И, наверное, еще канал будет Кукурузо. Там тоже байдарки, сплавы, Карелия и реки, которые ближе к Москве, скорее всего. Башкирии-то я не видел, хотя может и есть, но навряд ли. Тоже интересно. Все, всем пока. Про нас тоже не забывайте. Всякие там лайки, шмайки нам ставьте. И везде подписывайтесь. Все, пока. Летом будет уже другая река. В принципе. Ну, в принципе, ну, в принципе, ну, в принципе, и там, в принципе, уже хорошо, в принципе, все.